Salut et bienvenue dans cette nouvelle leçon. Добро пожаловать на этот новый урок. Сегодня важнейший урок, потому что мы посмотрим логику французского. Да-да, французский язык логичен. Мы с тобой посмотрим, как построить французские предложения от простого до более сложного. Перед тем, как начать, не забывай подписываться на мой канал на YouTube и в Телеграме. Ты также найдешь множество интересных ресурсов в описании этого видео, включая мои онлайн-курсы, чтобы со мной заниматься. Ну что, ты готов? Tu es prêt? C'est parti, on commence. Nous allons étudier des phrases en partant de la base, sujet plus verbe, подлежащее plus глагол, et en ajoutant petit à petit d'autres éléments pour les enrichir. Ainsi, tu auras une meilleure compréhension de la structure de la phrase en français. Начинаем с первого предложения. Je mange. Подлежащее сказуемое. Я ем. Добавляем дополнение. Je mange une pomme. Я ем яблоко. Дополняем прилагательное. Je mange une pomme rouge. Я ем красное яблоко. Замечаем, что на французском прилагательное обычно ставится после существительного. Je mange une pomme rouge. Добавляем место. Je mange une pomme rouge dans mon jardin. Я ем красное яблоко в своем саду. И voilà! Если вы запомните этот порядок слов, вы сможете составить французские предложения. Сегодня посмотрим много других примеров. On continue, продолжаем. Nous voyageons. Мы путешествуем. Добавляем наречие. Nous voyageons souvent. Мы часто путешествуем. Замечаем, что на французском обычно наречие ставится после сказуемого. Nous voyageons souvent. Добавляем второе наречие. Nous voyageons souvent ensemble. Мы часто путешествуем вместе. И добавляем направление. Nous voyageons souvent ensemble à l'étranger. Мы часто путешествуем вместе за границей. Все логично. Nous voyageons souvent ensemble à l'étranger. Порядок слов строгий. On continue, продолжаем. Elle danse. Они танцуют. Elle danse la salsa. Опять с артиклем, не забываем. Они танцуют сальсу. Elle danse la salsa. С кем? Avec un partenaire. Они танцуют сальсу с партнером. Elle danse la salsa avec un partenaire nouveau chaque semaine. Добавляем информацию. Они танцуют сальсу с новым партнером каждую неделю. Chaque semaine – это уточнение по времени, тоже ставится в конце предложения, как и уточнение по месту. Elle danse la salsa avec un partenaire nouveau chaque semaine. Excellent! On continue, продолжаем. Elle dessine. Она рисует. Elle dessine un paysage. Она рисует пейзаж. Кстати, замечаем, что русское слово «пейзаж» скорее всего произошло от французского «пейзаж». Elle dessine un paysage magnifique. Она рисует великолепный пейзаж. Magnifique, прилагательное, ставится после существительного. Elle dessine méticuleusement un paysage magnifique dans son carnet. Добавили наречие и место. Она тщательно рисует великолепный пейзаж в своем блокноте. Méticuleusement, после глагола, dans son carnet, в конце предложения. Все логично. Продолжаем. On continue. Je regarde. Я смотрю. Что же я смотрю? Je regarde un film. Я смотрю фильм с артиклем на французском всегда. Je regarde un film passionnant. Я смотрю захватывающий фильм. Passionnant
прилагательное после существительного. Je regarde un film passionnant au cinéma avec ma sœur. Где и с кем я смотрю фильм в кинотеатре с сестрой. Где au cinéma, с кем avec ma sœur. В принципе, можно поменять местами avec ma sœur au cinéma. Это тоже будет правильно. Je regarde un film passionnant au cinéma avec ma sœur. Je regarde un film passionnant avec ma sœur au cinéma. Super, on continue. Продолжаем. Tu écoutes. Tu слушаешь. Tu écoutes de la musique. Tu слушаешь музыку. Tu écoutes de la musique classique. Прилагательное. Ты слушаешь классическую музыку. Tu écoutes de la musique classique à la radio dans la cuisine. Ты слушаешь классическую музыку по радио на кухне. Где слушаешь? В конце предложения, dans la cuisine. Благодаря какому аппарату? À la radio. Тоже в конце предложения. Можно поменять местами. Dans la cuisine, à la radio. Это тоже будет правильно. Tu écoutes de la musique classique à la radio dans la cuisine. Tu écoutes de la musique classique dans la cuisine à la radio. Super. On continue. Продолжаем. Il travaille. Он работает. Il travaille sur un projet. Он работает над проектом. Тут добавили еще предлог. Travailler sur quelque chose. Работать над чем-то. Travaille sur un projet. Всегда с артиклем un projet. Il travaille sur un projet important. Прилагательное. После существительного. Он работает над важным проектом. Il travaille sur un projet important et urgent pour le travail. Добавили второе прилагательное. Он работает над важным и срочным проектом. И для кого, и для чего? Pour le travail. В принципе, все логично. Подлежащее, сказуемое, дополнение, прилагательное, второе прилагательное. И в конце для кого, для чего? Pour le travail. Все логично, tout est logique. Super, on continue. Продолжаем. Nous cuisinons. Мы готовим. Nous cuisinons un repas. Мы готовим еду. Un repas – это интересное слово, дословно переводится как прием пищи. Прием пищи, то есть это либо le petit déjeuner, завтрак, либо le déjeuner, обед, либо le dîner, ужин, un repas. На русском можно сказать еда, можно сказать прием пищи, иногда говорят тоже блюдо. Например, nous cuisinons un repas délicieux. Мы готовим вкусное блюдо. Блюдо, возможно, не совсем правильный перевод, потому что un repas – это не только одно блюдо, это вообще все блюда. Это может быть салат плюс суп, плюс второе, плюс десерт. Вот это un repas. Но, в принципе, можно и сказать, что это тоже блюдо, если repas состоится из одного блюда. Мы добавили прилагательное délicieux после существительного. Мы готовим вкусное блюдо. Nous cuisinons un repas délicieux. И добавим еще информацию. Nous cuisinons un repas délicieux en famille pour Noël. Две информации. Мы готовим вкусное блюдо всей семьей на Рождество. En famille pour Noël можно поменять местами. Pour Noël en famille. Это тоже будет правильно. Super. On continue. Продолжаем. Vous visitez. Вы посещаете. Что же? Vous visitez un musée. Вы посещаете музей. Vous visitez un musée d'art contemporain. Интересно. Посещаете музей современного искусства. Замечаем, что кого, чего на русском очень часто, не всегда, но очень часто на французском будет предлог de плюс существительное. Vous visitez un musée d'art. Какое искусство современное, это прилагательное, поэтому на французском contemporain ставится после существительного. Un musée d'art contemporain. И добавим еще
Vous visitez un musée d'art contemporain avec une guide passionnante. С кем посещаете? Посещаете музей с увлекательным гидом. Passionnante – это прилагательное, ставится после существительного guide. Все логично. Vous visitez un musée d'art contemporain avec une guide passionnante. Excellent. On continue. Elle joue. Они играют. Elle joue aux échecs. Они играют в шахматы. На французском jouer à quelque chose с предлогом à и тут во множественном au, A-U-X. Elle joue aux échecs. Elle joue aux échecs depuis l'enfance. Интересная информация. Они играют в шахматы с детства. С детства depuis l'enfance. Elle joue aux échecs depuis l'enfance dans le club de leur quartier. Где же они играют? Они играют в шахматы с детства в клубе своего района. Dans le club de leur quartier. Место в конце предложения dans le club и dans le club кого-чего своего района de leur quartier с помощью предлога de. Кого-чего на французском очень часто переводится как de плюс существительное. Super. On continue. Продолжаем. Je pense. Отлично. Я думаю, размышляю. Je pense о чем? Je pense à mes vacances. Я думаю о своих каникулах, о своем отпуске. Je pense à mes vacances d'été, но не о любом отпуске. Я думаю о своих летних каникулах, о своем летном отпуске. Je pense à mes vacances d'été en regardant les photos que j'ai prises. Тут сложнее немножко. Я думаю о своих летних каникулах, о своем летнем отпуске, смотря на фотографии, которые я сделал или сделала. En regardant, смотря, les photos, дополнение, после, смотря на фотографии, que j'ai prises, которые я сделал или я сделал и снимал, снял. Et on voit que on a une phrase complexe. Это уже сложное предложение с двумя глаголами. Je pense et j'ai pris. И чтобы их соединить, мы используем частицу que, который на русский переводится как которые. Que j'ai prise. Тут, в принципе, порядок слов тоже понятней. Je pense, плюс дополнение, à mes vacances d'été, и потом, которые я сделал, que j'ai prise. Все логично, сначала главное предложение, затем придаточное, как и на русском, в принципе. Super, on continue. Tu prépares. Ты готовишь. Tu prépares le dîner. Что же ты готовишь? Ты готовишь ужин. Всегда на французском с артиклем. Tu prépares le dîner pour ce soir. Ты готовишь ужин на сегодня вечер. В этом контексте предлог pour переводится как на вечер. Tu prépares le dîner pour ce soir en regardant une recette sur Internet. Каким образом ты готовишь ужин на сегодня вечер, смотря рецепт в интернете. Тут, как и в предыдущем предложении, en regardant плюс дополнение, une recette, и где я смотрю в интернете, sur Internet. В конце предложения, тут, в принципе, я думаю, ничего сложного нет, все понятно. On continue, продолжаем. Nous observons. Oui, наблюдаем. Nous observons les étoiles. Мы наблюдаем за звездами. На русском наблюдать за чем-то. На французском observer quelque chose. Без предлога, только мы, как всегда, не забываем про артикль перед существительным. Тут étoile во множественном числе, поэтому nous observons les étoiles. Nous observons les étoiles brillantes, прилагательные. Nous наблюдаем за яркими звездами. Nous observons attentivement les étoiles brillantes dans le ciel. Мы
внимательно наблюдаем за яркими звездами на небе. Тут все понятно. Подлежащие, сказуемые, затем наречие, затем дополнение, прилагательное и место. Все логично. Отлично. On continue. Продолжаем. Tu marches. Ты идешь пешком. Tu marches dans le parc. Ты идешь пешком в парке. Тут я добавил место. Tu marches rapidement dans le parc. Я добавил, каким образом ты идешь. Ты быстро идешь пешком в парке. Rapidement – это наречие, ставится после глагола. Tu marches rapidement dans le parc en écoutant un podcast sur ton téléphone. Добавил много информации. Ты быстро идешь пешком в парке. Каким образом? En écoutant, слушая un подкаст, дополнение после sur ton téléphone, на своем телефоне. Тут, в принципе, как и на русском, порядок слов подходит, совпадает. Excellent, on continue, продолжаем. Il nage, он плавает. Il nage dans la piscine. Где он плавает? Он плавает в бассейне, dans la piscine. Il nage dans la piscine de ses grands-parents. Он плавает в бассейне у своих бабушки и дедушки. Тут на французском de ses grands-parents это кого чего. Это бассейн его бабушки с дедушкой. Или у своих бабушки и дедушки. Et il nage dans la piscine de ses grands-parents когда? Chaque été pendant les vacances. Он плавает в бассейне у своих бабушки и дедушки каждое лето во время каникул. Pendant во время. Порядок слов тоже строгий, как всегда, подлежащий, сказуемый, место, а потом кого, чего и когда. Все логично, on continue, продолжаем. Nous rions. Это здорово. Мы смеемся. Nous rions ensemble. Еще лучше. Мы смеемся вместе. Наречие после глагола. Nous rions ensemble de nos blagues drôles. Это здорово. Мы смеемся вместе над нашими смешными шутками. На французском rire de quelque chose. Смеется над чем-то. Nous rions ensemble de nos blagues drôles. И nous rions ensemble de nos blagues drôles autour de la table. Где же мы смеемся вместе? Смеемся вместе за столом. Autour de la table – это место в конце предложения. Все логично. On continue. Продолжаем. Tu bois. Ты пьешь. Tu bois de l'eau. Ты пьешь воду. Тут de l'eau – это частичный артикль, потому что вода – это неисчисляемая жидкость. Нельзя сказать 1, 2, 3 воды. Мы используем артикль частичный. De l'eau. Tu bois de l'eau. Tu bois de l'eau fraîche. Прилагательное, прошу прощения. Ты пьешь свежую воду. De l'eau fraîche. После существительного на французском. Tu bois lentement de l'eau fraîche. Где? À la terrasse d'un café. Ты медленно пьешь свежую воду на террасе кафе. Lentement, наречие, ставится после глагола, а à la terrasse d'un café – это где ставится в конце предложения. Все логично. Tu bois lentement de l'eau fraîche à la terrasse d'un café. Magnifique. On continue. Il lit. Он читает. Il lit un magazine. Он читает журнал. Аккуратно, на французском слово un magazine – это журнал, а слово un magasin – это магазин. Это странно, особенно для русскоговорящих, но это так. Un magazine – журнал. Не забываем про артикль un magazine. Il lit un magazine sportif, прилагательное. Он читает спортивный журнал. Il lit un magazine sportif assis tranquillement sur un banc. Тут есть замечание. Он читает спортивный журнал, спокойно сидя на скамейке. Тут наречие tranquillement я мог бы поставить после глагола il lit, чтобы сказать он спокойно читает. Но я хотел сказать, что он спокойно сидит
Поэтому tranquillement я поставил после глагола assis. Il est assis tranquillement. Он спокойно сидит, спокойно, сидя на скамейке. Super. On continue. Je fais. Я делаю или я занимаюсь, в зависимости от контекста. Сейчас посмотрим. Je fais du jogging. Тут это уже я занимаюсь бегом или я бегаю. Je fais régulièrement du jogging. Как часто? Я регулярно занимаюсь бегом. Régulièrement – это наречие, поэтому после глагола. Je fais régulièrement du jogging avec mon voisin pour être en forme. Я добавил много информации. Я регулярно бегаю с соседом, чтобы поддерживать форму. Avec mon voisin pour être en forme. Можно, в принципе, поменять местами. Je fais régulièrement du jogging pour être en forme avec mon voisin. Это будет тоже правильно. Super. On continue. Продолжаем. Je prends. Я беру или в другом контексте я делаю. Сейчас посмотрим. Je prends des photos. Именно в этом контексте будет я делаю фотографии, а не я беру. Хотя, может, и я беру, если конкретно беру фотографии в альбоме, например. Или я фотографирую. Je prends des photos magnifiques. Добавил прилагательное после существительного. Я делаю, фотографирую или делаю великолепные фотографии. Здорово. Je prends des photos magnifiques du coucher de soleil à la mer. Я делаю фотографии чего? Du coucher de soleil, заката, где? À la mer, на море. Поэтому je prends des photos magnifiques du coucher de soleil. Вот все это переводится на русский как заката, à la mer, на море. Excellent, on continue. Elle peint. Она рисует или пишет. Elle peint un tableau. Она рисует картину, пишет картину. Elle peint un tableau coloré. Она рисует цветную картину. Elle peint un tableau coloré avec des fleurs dans son atelier. Она рисует цветную картину с цветами в своей мастерской. Как и всегда, подлежащее, сказуемое, дополнение, прилагательное и место dans son atelier в мастерской. Все логично, tout est logique. On continue, продолжаем. Il regarde. Они смотрят. Il regarde un documentaire. Они смотрят документальный фильм. Не забываем артикль un documentaire. Можно сказать un film documentaire, в принципе. Но и можно без слова фильм. Il regarde un documentaire captivant. Они смотрят захватывающий документальный фильм. Captivant, прилагательное после существительного. Сейчас уже, наверное, понятно. Il regarde un documentaire captivant sur la nature à la télé. Они смотрят захватывающий документальный фильм о природе, прошу прощения, по телевизору. Отлично! Я думаю, что уже становится понятным тебе. Vous parlez, мы почти закончили. Вы говорите. Vous parlez français. Вы говорите по-французски. Vous parlez couramment français. Наречие. Вы свободно говорите по-французски. Vous parlez couramment français grâce aux leçons. Вы свободно говорите по-французски благодаря урокам, grâce aux leçons. Vous parlez couramment français grâce aux leçons. Magnifique! И последнее предложение. Vous explorez. Вы исследуете, изучаете. Vous explorez une forêt. Vous исследуете лес. Vous explorez une forêt mystérieuse, прилагательное после существительного. Вы исследуете таинственный лес. Vous explorez une forêt mystérieuse
avec curiosité и émerveillement. Красиво. Вы исследуете таинственный лес с любопытством и восхищением. Magnifique. Cette forêt, c'est la langue française. Этот лес – это французский язык. И вуаля! Мы дошли до конца этого урока. Я надеюсь, что теперь логика французского стала более понятной. Очень важно попрактиковаться, чтобы запоминать порядок слов. Поэтому скачивай PDF-файл бесплатно в описании этого видео, чтобы их повторять. Я также напоминаю, что в описании видео ты найдешь много других полезных ресурсов для изучения французского, в том числе и мои курсы, чтобы заниматься со мной. Я надеюсь, что тебе этот урок понравился. Поставь лайк и не забывай подписываться на YouTube и в Телеграме. А я с тобой прощаюсь сейчас и говорю, увидимся на следующем уроке. On se verra dans la prochaine leçon. Ciao.